сегодня город Каменец-Подольский празднует особое Особое подчеркиваю событие, это день благодарения. День благодарения не просто это э, называется, но он действительно посвящен благодарению Господу нашему Иисусу Христу. Здесь присутствует сегодня 10 конфессий: православные католики, протестанты, независимо от своего направления, э, вероубеждения, мы собрались вместе, чтобы воздать Богу благодарность за хлеб за мир, за Украину, в которой мы проживаем. И также большая благодарность Господу за эту свободу, которую мы сегодня имеем. И мы используем то, что есть сегодня. Кто знает, что будет завтра. Поэтому мы очень рады этому событию. Присоединяйтесь к нам. Дай Бог, чтобы... Украина поднялась. Я знаю, что рассматривается в парламенте, скоро будет закон, об, чтобы День благодарения сделать государственным праздником. И мы молимся и мы верим, что это время будет. Будет. Хорошего вам всем праздничного настроения.